Все существующие в мире игры требуют от игроков обратной связи в виде умения играть, или как это мы называем, скилл. Ощущение игры, себя в ней приносит человеку уйму удовольствия, но чтобы его добиться, нужно сначала понять, как правильно играть. Вы на канале Catfish Studio, и сегодня мы поговорим о том, почему же CarX Drift Racing 2 является сложной игрой. Время рекламы. Клуб под названием MAFS начинает формировать новый состав, который будет относиться к парному дрифту и, конечно же, набирает новых желающих игроков обучаться, правильно ездить по техническому заданию и совершенствовать себя, после чего будет запускать их на соревнования. MAFS предлагает вам набрать 1800 кубков в сетевой игре и ехать XDS парный заезд хотя бы на 190 баллов, после чего они вас примут и научат более крутому дрифту. Ливреи, настройки на машины, советы, клубные турниры ОТС, межклубные турниры. Все это вы сможете заполучить после вступления в клуб под названием MAFS. Вся информация будет в описании к ролику, господа. Хотите учиться парному дрифту? MAFS будет рад увидеть вас. В своем ролике про популярность CarX Drift Racing 2 я упоминал причину того, что игра достаточно требовательна к игрокам в виде умения играть, и не каждый человек может это делать правильно. CarX Drift Racing 2 реально относится, наверное, к одним из самых сложных игр, и на это есть свои причины. CarX является гонкой, а это означает лишь то, что человек должен понимать, как работает автомобиль, как он передвигается по дороге и что этому способствует. Если, к примеру, вы играете в CSGO, там вы можете стрелять, и вам не обязательно нужно понимать, как автомат делает это. Он просто стреляет и все. Здесь же для полного ощущения и чувства игры человеку нужно знать хотя бы азы управления машиной. К примеру, что там на большой скорости она не повернет резко, или чем отличается задний привод от переднего. Drift Racing 2 относится именно к гонкам про дрифт, а это означает, что понимать, как машина едет, нужно еще больше, так как все решает джипомер, которого, соответственно, в игре нет. Он есть только в реальной жизни. Дрифт в игре — это такая штука, которая вынуждает игрока научиться идеально чувствовать, как все работает в машине, за что отвечает та или иная настройка, что будет, когда вы нажмете газ, а когда вы его отпустите. Для того, чтобы нормально играть в парный дрифт в CarX Drift Racing 2, игроку нужно обязательно именно чувствовать игру. Чувствовать, как влияет переключение передач на поведение машины. Чувствовать, как колеса прокручиваются по асфальту, как они цепляются за него и поворачивают. Да, в этой игре не надо думать, как в других, к примеру, Dota и CS той же. Но здесь нужно уметь все чувствовать и делать это правильно, чтобы ваш автомобиль ехал туда, куда вы хотите, а не по своему желанию. Огромное количество игроков, которые садятся на покрышке слики, начинают негодовать от игры и говорить, что это зашло и мусор, просто потому что это сложно, и они не понимают, как работает сцепление колес с дорогой. Многие игроки думают, что дрифт — это просто валилово боком, стертые покрышки и ноль зацепа, но мы-то знаем, что все на самом деле иначе. Ты кто такой, сука? В игре решают настройки машины, как вы к ней относитесь, то есть от изменения одного параметра ваш автомобиль может кардинально поменять свою манеру езды и будет по-другому управляться, а от этого вы потеряете чувство контроля и чувство самой игры, мол, где что нажать. В CarX, чтобы хорошо ехать, нужно не просто нажимать одну кнопку и наклонять телефон или поворачивать руль, допустим. Нужно эти кнопки правильно нажимать, в правильные моменты, дозировать так, как требует машина или трасса, или же сразу делать связку из нажатия кнопок. К примеру, чтобы залетать на внешку, вы держите газ, чтобы словить зацепы, вы его отпускаете. И вам нужен этот самый микроконтроль в течение всего заезда. И это и является самым сложным в CarX Drift Racing 2, потому что здесь все происходит быстро, где вы не будете успевать подумать. От вас сразу нужны действия, а чтобы принимать сразу правильные действия, нужно тренироваться и чувствовать игру. А коробка передач, каждый участок трассы может приходиться на разных передачах, где они имеют разные придаточные числа и разную длину, от которой будет зависеть прокрут ваших колес по асфальту, скользко или зацеписто. Зацепилась. Моторы. Совсем недавно появились разного рода двигатели в игре, которые имеют свою специфику работы. Сырок, Жузет, VR, LS, Atmo — все это отличается друг от друга очень сильно и заставляет игрока правильно настраивать автомобиль, подходить к управлению в игре более тщательно и контролировать машину в заезде еще больше. К примеру, тот же SR заставит вас постоянно клацать педаль газа, иначе ваша машина просто-напросто поймает турбояму и распрямится. VR является таким же мотором, где ваша педаль сцепления просто будет не отжиматься,
Что касается более объемистых моторов, то там трасса чувствуется совсем иначе. Машина просто-напросто скользит, и вам придется очень сильно постараться сделать так, чтобы вы чувствовали свой автомобиль. Как я уже говорил, в какой момент что нажать, где класснуть сцепление, где переключить, а где проехаться в отсечке. В общем говоря, CarX Drift Racing 2 является сложной игрой по причине, наверное, микроконтроля. Того, что игру реально надо чувствовать, а не просто играть в нее. Если понравился ролик, братан, ставь лайк, кидай подписку на канал, лайк и комментарий, а я с тобой прощаюсь и на этом пока-пока.